Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами Олена Бюн. Пані Олена, дуже рада бачити вас. Вітаю. Вітаю. І дякую вам, що долучились до марафону. Цього тижня. Всім дякую. Бо в ефірі не всім встигла подякувати. Неймовірно справу робимо, і такий теплий, теплий домашній ефір. Бо відгуки гарні. Багато добрих справ зробили, допомогли нашим хлопцям. Дуже дякую. Супер. ледь не запізнилась на нашу з вами зустріч, бо бачу цікаві заяви пішли від російських пропагандистів. І от хочу, щоб ми детальніше розібралися, що все ж таки за ними стоїть, який буде розвиток подій, чому раптом так змінилися змінилися настрої? Ну, по-перше, необхідно продвигати скорішу розрядку ситуації на Україні, заявив Сі Дзіньпін на встречі з Медведєвим, Пекін вважає, що підливати масло в вогонь і провоцирувати ескалацію нельзя. підчеркнув лідер, лідер КНДР. Про Проета вже Іріановості, пішоти все. Також Соловйов ніде, наш верховний головнокомандувач, не говорив, що е, ми намагаємось забрати територію. Все ну, зараз що? відбувається? <плес> розумієте, так? Да? Йдіть просто йдіть геть. Все зараз відбувається? Що там в куларах, що спущені їм якісь вже е, нові методички? идет давление сильно извне я так думаю идет если так говорит китай ну на карте же не написана страна правильно я так думаю что на китай тоже идет определенное давление чтобы поменять ну как это обуздать Кремль в их желаниях. И вот я делала расклад по поводу телефонного звонка Орбана в Кремль, то еще там у них был выпендреж. То есть они пытаются еще там на повышенных тонах, как я понимаю, шла это, шел этот разговор. Там, по сути, не Путин, а король мечей его вел, чтобы как бы преследовать свои цели. Но, видимо, пошло, да, как-то пошло, пошло, и тут будет идти давление на них, что Давайте уже все, давайте заканчивайте. Это правда. Чтобы они меняли свою риторику, и они меняют ее. Вони її міняють. Але в цей же час е, Росія накопичує сили на півночі Харківщини. Росія перекидає з окупованого Криму до окупованої частини Запорізької області військову техніку. Давайте подивимося, який буде розвиток подій? Чи буде ще в них спроба наступу, чи все ж таки їх встигнуть нейтралізувати до цього і ну, тиском, але все ж таки повертати? Но ну, здесь еще какие-то попытки будут у них. Будут. То есть они спешат, они спешат за короткий промежуток времени попытаться еще хоть что-то захватить. Но я не вижу здесь э, прямо таки, такого что-то, чтобы было это существенно. Но, активизироваться, Но, да. Но, в основном не я все-таки считаю, что у них э, в приоритете это донецкое направление. Байден. Затвердив секретный меморандум про национальную безпеку для администрации Трампа. Винзокремас, относится підходу США до відносин между РФ, Ираном, Китаем. Північною Кореєю, що mm. там в плані, які дії в цьому меморандумі закладені по відношенню саме до цих країн? Якою буде позиція Штатів? Позиция. Правильно я поняла? То, что секретный меморандум, да, в отношении России, и ну, Ирана... Типа инструкция, как дали администрации Трампа диеты. Можливо, там вклады а, какие-то секретные, так, разумею, да, я так понимаю, данные, которые отримали, что в планах этих стран, небезпека. Слово Байден за секретным секретным меморандумом. Ну, это, видите, это сотрудничество сотрудничество, которое было на протяжении войны, было сотрудничество с Кремлем, было подыгрыванию Кремлю, и это не секрет. Мы знаем, что, собственно, руками Кремля и выполнялись некие планы. Какие-то финансовые, какая-то финансовая система, ресурсность, то есть взаимоотношения, если мы говорим, чтобы не всплыло это. Ага. Йо, Но Йо... угу. ну, там не закладено да, якихось е, кроків по тиску, по ударах по цих країнах. Тут що, що секретне, яке секретне дійство в цьому меморандумі по відношенню до Росії? Що бояться всплиття якоїсь інформації? почему-то фигурирует информация я, и которая она таким, она должна всплыть. Это все, что касается именно сына Байдена. Здесь идет речь о его семье. И тут же такое спецпрация это и так я понимаю и другие с другими странами, которые вроде как ну, с которыми они не дружили вроде как, а на самом деле какие-то какие ресурсные взаимоотношения были. Спустить на тормозах что-то вот типа такого. Наверное, это основная информация какая-то, чтобы информация не попала в прессу. <са arrivé> like информация, которая компромантует, да, напевно, администрацию Байдена и власть Байдена, да? Ну, это, видимо, да. Тут получается, что здесь это идет как бы со стороны. Видите, здесь Кремль пытается надавить, я так понимаю, на администрацию Байдена. У нас есть что показать. Ну, как всегда, да, шантаж. Шантаж. Либо вы нам сделаете так, чтобы мы как-то... Ну, у меня сегодня был такой расклад. Они пытаются обезопасить Кремль, власть. Обезопасить себя. Чтобы у них были гарантии что их не будут судить, там, ну, я не знаю, ну, таким, если мы образно скажем, наказание, чтобы какие-то лично финансы кремлевской власти, именно той верхушки, которая управляет Россией, они как бы остались при них, чтобы у них ничего не забрали. Потому что иначе мы, мы можем, э, то есть, показать, рассказать очень много. Шантаж, по сути. Сонтаж, хочу запитати про ще одну персону. Вчора, як Омелько Сконопель, винирнув висунути Трампом на посаду директора ФБР Кашпатель. І він заявив, що має намір розслідувати діяльність президент, президента Зеленського. І, зокрема, чи не придумував він? Ложні загрози безпеці Заходу, щоб отримувати більше поставок і допомоги від Вашингтону. Дивлюсь глибше, що ж з себе представляється Каш Патель? І виявляється, ну там юрист, адвокат. Будучи помічником конгресмена, Патель зіграв ключову роль в указанні допомоги республіканцям під час розслідування щодо Трампа та впливу Росії на вибори 2016 року. Давайте магли б же глибше цього. Каша Пателя, подивимось. Э, ка луна вот перевернулась. Она мутный тип. Ну, Луна. Мутный очень типчик. Очень мутный. Что? Что мы себе? Завести, видите? Завести какие-то дела в тупик. Не дать опять же какой-то информации выйти в свет. Чтобы не было наказания пути. Есть то, что может какая-то информация, какие-то доказательства, ну, именно конкретные информация, информация, но есть какие-то доказательные моменты, которые могут привлечь к сотрудничеству и достаточно серьезное сотрудничество. Все, что касается, опять же, да, с кем-то, ну, тот, кто агрессивно настроен. И тогда будет, ну крушение финансовых проблем да, у, определенных членов высокопоставленных лиц. Опять же, да, видите, что тут но как-то взаимосвязано все. То есть есть вариант, что он действительно завербован Россией в какой-то способ? прямо есть. Знаете, прямой спецпрации я не вижу, честно. Но есть какие-то грехи молодости, да? <laughs> грехи. Ну, что-то, ну, есть какой-то компромат на него. Я так понимаю. Достаточно мощный. Который, ну, видите, если опубликовать этот компромат, то конец его карьере, конец, ну, может быть, вот в таком плане все ж таки, он будет назначен э, директором э, ФБР? И есть еще варианты, что может что-то измениться и будет другая mm персона -hmm. на этой посаде? Есть надежда, что может измениться. Да. Но есть будет какое-то противодействие этому, скорее всего. То есть есть надежда. То есть тут нет... Остаточної карти, которая би говорила карта лібо вже знається, лібо вже може бути назначено швидко уйде, mm -hmm. Ну, что-то типа такого багато зараз інтриг з приводу інаугурації Трампа. Я так розумію, що запрошення почали відправляти. Трамп запросив СІ, і от питання від глядачів чи приїде сі на інаугурацію Трампа. Але в цей же момент піськов російський заявляє про те, що Путін не отримав запрошення на інаугурацію Трампа. давай <свят> и всю ситуацию детальніше подивимось. Ну, по-первых, чи приедет си? не Думает. Ну, у меня здесь думает. Дальше двойка, то есть как бы оценивает всю ситуацию. Я думаю, что какие-то представители будут, ну, скорее всего. А, Но тут много делает на сегодняшнее. Да, какие-то, скорее всего. Пока тяжело сказать, ваши двойки, да? Э, э, ну, может сослаться на проблемы со здоровьем, как вариант, да? И отправить кого-то, как вариант. Пока думает. Так, Путина такие будут запрошивать? Я не вижу этого. Хотя, видите, тоже здесь какое-то будет идти давление. Опять же, видите, окружение Трампа. Ну, вот эта новая команда, она очень неоднозначна. Еще до этого я говорила, что у него в его окружении есть предатели. Ну, есть предатели, которые в любой момент могут отставить ему подножку. Здесь может быть идти давление, что как бы не Путина, да, а какую-то фигуру, да, ну, чтобы представитель какой-то был, будут закидывать такую информацию. Это именно окружение, по итогу. Что... Но я не вижу. Я не вижу этого. То есть тут, ну тут Саша Аркана будет пытаться режиссировать эту ситуацию как-то. Кремль, он же, видите, он же в бешенстве, когда его не приглашают на сколько времени на определенные какие-то торжества и мероприятия. Когда показано буквально, да, то, что касается открытия Олимпийских игр, то, что вот опять восстановление собора. Это сильно задевает. Чи можливий такий варіант, бо явно в світі готується персона, яка замінить Путіна. Чи може бути, що на інаугурації Трампа буде вже присутня персона, яку, можливо, там не будуть публічно оголошувати, але вже буде та персона, що може посісти ну, очолити Російську Федерацію? Они еще, видите, они настолько пересобачились между собой в Кремле, вот какие-то две группировки, что они никак, они, такая жесткая борьба за власть, что они никак не могут определиться, кто же из них должен сесть в кресло Путина. И это длится достаточно длительное время. Хотя, как вариант, некое лицо в маске, да, но ну, может его не будут афишировать, может быть еще как-то, вполне может присутствовать, но как бы не оглашать это. Вполне. Хотя сейчас тяжело. Все, вот видите, здесь, здесь еще прикрывается много информации. Учелой, кто Хто там переможе, в Кремлі кого вони оберуть? Чи все ж таки далі а, очолювати країну посадять, а, ну, хтось зі світу там, Китай чи Сполучені Штати, а когось сунуть? А там, а ну так, а там так і йде. Китай хоче свого. І йому б вигідно було, щоб було свой, тому що все, щоб так дальше продолжалось, підняти під себе. Ну, фактично вже Росія і так ана під Китаєм. Запад хоче свого. І вот это вот идёт борьба какой там групірової коалиции, я не знаю. Говорят там, чим, з кем воюють, з кем -то, там борюють, с то кланом. Ну, коротше, клани между між собою. не вони один не одного. Так, адміністрація Байдена хоче ввести більш жорсткі санкції проти російської нафтової галузі до приходу Трампа. Чи встигнуть, чи зроблять? Баналь... Пытание банальное. Он так, так много всего кстати, Да, я сегодня смотрел, делала расклад по поводу разговора Трампа и Орбана. Да? Ой, ну, Орбана и Путина. И там, кстати, Орбан передавал Кремлю, Это он разговаривал, понятно, не с Путиным, а с Королем Мечей, тот, который на самом деле управляет Россией, что будут на, лу... на теневые доходы будут наложены санкции. А это последний фактически, ну, это большой источник, конечно, длительное время, вот это через, да, там, через корабли и прочее, прочее. И, кстати, там же был интересный момент, что э, тоже их нефть... Э, на чужом корабле по чужим флагам, но российская нефть была, доставляется странам НАТО, то есть где-то там этот корабль был пришвартован, то, что касается НАТО. То есть очень интересно, да, разыгрывается комбинация, то, что мы говорим за Байдена, то есть обмен ресурсами у них как бы существует. При Байдене он существовал. Трамп перекроет режиму, кремлевскому режиму теневые доходы. До да? До да, они анонсируют, что хотят запровадить это до приходу Трампа. жесткие санкции против российской нафтовой галузи, вот так это называется. Они боятся? Я думаю, да. Потому что Кремль этого боится. Очень боится. Ну да. По сути, да. Либо же сразу, либо же вот прямо. Ну то есть они как-то... Настроєно здесь жезли швидкі действия у відповідь на запуск решника США можуть розмістити ядерні бомби Б- 61 напевно, так вона називається в Польщі чи Україні. Наскільки це реально? Що найближчим часом можуть в Польщі чи в Україні таки стати розмістити ядерні бомби? Больше еще но ну, будут еще обсуждать тут еще не решено но... хорошо то есть с одной стороны видите это как бы информация она недаром всплыла здесь не просто так она выпала в пространство чтобы таким образом что мы это сделаем Хотя это еще не решенный вопрос. Мы это сделаем, да, если мы говорим про Польшу, сейчас просто посмотрим. То есть ты думай, да, Кремль, думай, что ты делаешь. Ну ка в Украине это реально, что могут быть размещены американские деньги. Ну, тут тоже, видите, тут двойка. Все-таки здесь больше, здесь больше все-таки эта информация для того, что они могут это сделать, закинуть им такую мысль, что они это сделают. Ну, больше похоже на Польшу, хотя тут и тут двойка. Ну, чтобы они не предпринимали каких-то действий. Ну, тобто вони сподіваються, що навіть е, на рівні інформації це може спрацювати і якимось чином да, там mm -hmm. обмежити Росію, да, щоб yeah. не доходити до того, що реально вести бомби. Так. Yeah. Yeah. Ah, ще одна. Оптимістична, цікава заява, але давайте все ж таки подивимось. Повноважений уряду Польщі говорить про те, що перспектива припинення вогню в Україні швидко наближається, і найближчим часом може випинитися гаряча фаза. Ну звісно, не йдеться про повне завершення війни, але він каже, що навіть йдеться про те, що у другій половині 25-го року може початися відновлення України. Возможно, уже mm -hmm. негласно есть какие-то решения. что-то знает. Что-то знает. Понимаете, что-то, да, такая информация есть, но она еще не четкая. То есть все идет к этому, чтобы прекратить это. Но четкого, ну, четкой даты, что ли, понятно. Четкого периода, промежутка времени еще нет. Но все к этому идет, да. Скільки там іде? Тобто, те, що він заявляє, зрозуміло, що щось знає. Просто немає конкретної дати, і конкретного сроку. Вот ну, дивіться, коли вони закликають Україну і Росію, принаймні, от, принаймні, вчора там Орбан про це кричав, хоча Україна не підтвердила, що про це йшлися розмови. Заклик зупинити вогонь на Різдво. Ну, в мене кілька питань, безліч питань виникає: а чому саме на Різдво? А чому тільки на Різдво? І, взагалі, чи ну як вони собі уявляють, Україна припиняє вогонь? То скласти лапки і ті далі йдуть. Ну з терористам вже ж не можна домовлятися. От в мене питання: чи е, дожмуть все ж таки е, Росію, щоб вони припинили вогонь і там зупинились і, і, і почали відходити? Бо закликати Україну припинити вогонь, то ну... То, перестала, стрелять. Россия, чтобы она перестала стрелять. Ну, ее трудно дожать. Видите, все равно она какие-то выпады будет делать. Вот все равно она будет делать. Тут нужны кардинальные действия, жесткие действия. Хорошо. мусор Россию, что она будет уходить из каких-то временно оккупированных на территорий ну, да. с каких-то, да, и они как-то. У меня уже это по картам, они это обсуждают. Уже как бы Кремль. Видите, поэтому он спешит. Он спешит как-то постараться чего-то больше захватить, потому что он знает, что он с каких-то территорий он будет уходить. Не со всех. Не со всех. Но с каких-то ему придется уйти. Это да. Угу. І останнє, що хочу сказати, ми з вами в марафоні говорили про обміни, але вчора пройшла інформація від Орбана, що зараз готуються там йдуть перемовини про великий обмін. Це підтвердила Україна, як покаже нам зараз, от сьогоднішній день, яка ситуація, чи чи найближчим часом все ж таки доведуть до результату великий обмін полоненими? Ну, оно как бы все решено, да? Там списки, я не знаю, там оно утверждено. Но опять же, да, ну мы с кем мы имеем, с божевыльными, да, с Кремлем. То есть тут все в нем. Насколько он пойдет на это, насколько он в последний момент, видите, здесь разного рода могут быть неожиданности. Насколько он может изменить там дату, количество в таком плане. Ну ждем, ждем, действительно, для нас это всегда неожиданно, всегда. Говорю со слезами на глазах, когда смотришь, как в каком виде они возвращаются. Да. Вот на этой ноте сегодня ставим окрапочку. Паня Олен, очень вам дякую. Друзья, не втрачайте, не втрачайте надежды и веры, держитесь и близким... Тих захисників, захисниць, які знаходяться в полоні. Будь ласка, тримайтеся і відправляйте цю віру і енергію своїм своїм близьким, щоб вони е, вижили, дочекалися, обов'язково повернулися додому. Всім дуже дякую за час. проведений разом. Всі хопняла. До, До побачення. А ви вже підписані на наш канал. Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.